Устоявшееся мнение о камине как символе красивой жизни делает его предметом мечтаний и целью многих. Не так давно он был действительно доступен не всем. Сегодня позволить себе этот атрибут обеспеченности не так сложно. Доступен самый разнообразный декор камина на любой бюджет и запрос. Рассмотрим основные виды украшения домашней печки. Для каждого свой модели для открытого пространства, дома или фальш-камины оформляются разными материалами. Но в любом случае следует учитывать, что во время топки стенки камина раскаляются, поэтому нужны огнеупорные компоненты и монтаж по всем правилам. Иначе печь может не только утратить внешнюю привлекательность, но и разрушиться. Камин на открытом воздухе декорируется камнем, натуральным или искусственным, кирпичом, мрамором, мозаикой. Желательно изготовить эскиз и точный мозаичный рисунок. Кусочки мрамора или мозаика укладываются на цементный раствор, другие материалы требуют специального клея. Если больше нравится дерево, нужно обработать все фрагменты противопожарной смесью. Оптимально оборудовать печь под навесом, в беседке или другом защищенном от осадков месте. Фальш-камин-портал оформляется в любом стиле, а начинку составляют настоящие поленья, гирлянды, другие безопасные в пожарном отношении источники света. Форма может быть разной и точно воспроизводить настоящий камин. Если конструкция из металла, они выдерживают не только обшивку из гипсокартона, но и облицовку искусственным камнем или плиткой. Весьма удобны как декор камина лепнина из полиуретана или гипс. Полиуретан без проблем приклеивается к гипсокартону, выглядит презентабельно. Поскольку как печь такой камин использовать не предполагается, его можно отделывать даже бумагой или пенопластом. Они либо имитируют привычные для печи материалы, либо намеренно выставляются какими есть. Биокамин. При устройстве биокамина необходимо соблюдение правил безопасности, поскольку чугунная топка требует дымохода. Техническую сторону дела лучше доверить специалисту, дизайн выбирается самостоятельно, любой в соответствии с размером горелки. Облицовочные материалы. Камин материал номер один. Помимо внешней привлекательности хорошо держит тепло, что актуально при использовании камина как источника тепла. Может быть натуральным или искусственным. Первый статуснее: мрамор, гранит, оникс, известняк, ракушечник и другие. Второй дешевле, но по виду не отличается от природного. Может имитировать кирпич. Дерево. Сначала выполняется специальная обрешетка корпуса, она крепится шурупами к камину, а на нее приклеиваются панели. Обрабатывать лучше морилкой, которая при нагревании не выделяет ядовитых испарений, как лак. Плитка – популярный материал с великолепными теплопроводностью, стойкостью к ударам, износу, жару. Ассортимент бесконечен по колористике, поверхности: глянец или матовая, рельефная или гладкая. Основные виды следующие: керамогранит, натуральный камень, искусственный камень, жаропрочная терракота. Обычная кафельная плитка не годится, поскольку коэффициент теплового расширения у нее больше в сравнении с кирпичом. Следовательно, сцепление кафеля с основой будет со временем ослабевать и облицовочный слой отпадет. Плитка и мозаика крепятся на цементную основу. Лишний раствор удаляется не позднее 15 минут после окончания работы, иначе повреждений при соскабливании не избежать. Изразцы – один из наиболее утонченных и долговечных способов декора. Печь выглядит по-королевски, а интерьер превращается в хоромы. Нельзя не отметить способность материала долго удерживать тепло. Глазурь прочна, долговечна, устойчива к внешним загрязнениям. Минусы: запредельная цена и ограниченная применимость из-за солидного веса. Только к создаваемым объектам готовую печь украсить таким способом невозможно. Только для декора дровяного камина. Монтаж сложен, его лучше поручить специалистам. Штукатурка – наиболее простой и доступный вариант. Оштукатуривание проводится после полного высыхания, кладки и усадки конструкции. Портальный декор: строгие линии камина можно смягчить, оформив его в том же стиле. Первый обязательный атрибут – дровница, кочерга, щипцы, совок, щетка. Лучше покупать одним набором, чтобы избежать разнобоя в брендах. Хорошо предусмотреть специальную подставку или нишу. Если позволяют средства, приобретается настоящая ковка. Предметы кузнечного искусства – всегда повод для гордости хозяев. Для электро- и каминов в городской квартире требуется предварительно изготовить каркас, который обшивается гипсокартоном, грунтуется, окрашивается или декорируется штукатуркой, другими материалами. Можно использовать имитацию резьбы или лепнины из полиуретана.
Это декор камина в бюджетном варианте, но вдохновение в сочетании с многообразием цветов и оттенков создает настоящий эксклюзив. Каминная полка – место для милых вещиц, сувениров, коллекции мелкой эластики, декоративных тарелок или подобного. Особое настроение создают специальные каминные часы или фотографии в рамочках. Если камин выполнен в классическом стиле, предметы располагаются симметрично, приветствуются парные предметы. Зеркала над камином редко бывают уместными, лучше предпочесть картины. Свечи – модный распространенный аксессуар, могут быть одиночными, в канделябрах, подсвечниках, декоративные и классические. На каминной полке уместны небольшие экземпляры в стеклянной колбе, покрупнее, непосредственно в топке как альтернатива дровам. В фальш-каминах открытые свечи не используются никогда во избежание пожара. Какой стиль выбрать? Классика-девиз, сдержанное благородство. Строгий портал без излишеств, каменный или деревянный. Материалы только натуральные, дорогие, гранит, мрамор, венецианская штукатурка, изразцы, ценные породы дерева. Надкаминный декор также традиционен, картины, подсветка. Можно оклеить каминную стену обоями, отличными от остальных. Подходит для домов, в которых есть столовые, кабинеты, курительные или специальные каминные помещения. Высокая классика, белокаменные резные порталы с полуколоннами или пилястрами. Требует такого же оформления для всей стены, лепнина позолоченная или светлых тонов, оригинальная по форме, хорошо продуманная освещенность. Неоклассика – более раскованный вариант, предполагающий традицию как основу камина и современный вид стен или мебели. Допустимы фрески, роспись, гипсокартонные ниши. Этот стиль подойдет для электрического камина, в отличие от первых двух. Кантри – атрибут сельского или загородного дома с высокими потолками, деревянными балками и отделкой слегка обработанным камнем, в том числе искусственным. Массивный, серьезный камин размещается в углу специальной отдельной комнатой, стилизованной под шале или охотничий домик. Топку лучше выложить шамотным кирпичом. Идеальное дополнение ковка, собрание оружия, охотничьи трофеи. Лаконизм предполагает акцент на чем-то одном, либо огне, либо портале. Декор как таковой практически отсутствует, а портал с легким покрытием напоминает больше чистый конструктив. Поклонники минимализма, хай-тека и владельцы лофтов оценят настенные или подвесные электрокамины с имитацией живого огня или стекляна. Металлические модели на биотопливе. Топка биокаминов заполняется декоративными камнями. Оформление камина своими руками – дело непростое, однако захватывающее. Выбор основных материалов, аксессуаров, соблюдение единой стилистики требует эстетического вкуса и чувства меры. Но результат того стоит, эксклюзивная вещь станет украшением дома и гордостью автора.